Итак, 3, 2, 1, старт! По сантиметру пошла вперед! Продолжаем, дамы и господа, выходит на чистую щебенку. Есть свои нюансы, говорю, что как установить его, этот поезд, поставить, нюансов много. Конечно, тяжело. И были у нас тренировки, попробовали один раз, приезжай домой, лопнули сосуды. Ну, так, напряжение было на грани, да. 6 июня в этом году объявлен Международным днем привлечения внимания к железнодорожным переездам, потому что все вы знаете, что, к сожалению, случаются аварии на железнодорожных переездах, и чаще всего по вине водителей, потому что они нарушают правила, проезжают на красный запрещающий сигнал. И таким образом, проводя различные акции, мы хотели показать, что сильный человек, он способен сдвинуть поезд, но даже самый сильный человек его не сможет остановить.